Когда я захожу в спальню, я хочу просто вот здесь у входа включить основной свет, потом я хочу пройти, лечь на кровать и выключить его, чтобы он не светил мне в глаза, а также изредка ночью включить ночную подсветку. Чего я точно не хочу, это гадать при входе, что за 4 выключателя тут и за что они отвечают, но самое главное, ни один из этих 4 выключателей не отвечает вот за этот цвет и за вот эту подсветку ниши. Единственное место на всю спальню вот здесь, то есть в этой спальне 5 контуров освещения. Именно поэтому электрику можно доверять только мастерам Земсбазы. Они знают, как ее правильно скомпоновать. Я их всему этому обучил. Запомните, zemsbaza.ru, а не вот это вот нажму, угадай, что включится. До свидания.